большим знает это слон, потому очень добр и спокоен он. Хорошо быть большим знает бегемот, не боясь никого в болоте он живет. Большие жирафы листочки жуют, в реке крокодилы большие плывут. Хорошо быть маленьким, знает эта мышь, можно в норку спрятаться и не вытащишь. Хорошо быть маленьким, знает хомячок, съел печеньку сытый, можно на бочок. Маленькие зайки в лесу на полянке, маленькие в джунглях живут обезьянки. Кузнечик, а бабочек тоже пойми, как здорово все же быть маленьким. Подпишитесь на наш канал!